Да. Дед, привет, а какие ваши годы были краше? О, крашей было много в нашей Раше. Наши, не наши, один другого краше. У женщин при их виде намокали гамаши. И бабушка твоя от них была без ума. Кстати, пусть она тебе и расскажет сама. Здравствуй, внучок. Бабуля, хай. А чё худой такой? Бабуль, не начинай. Узнать про крашей хочешь? Ну что же, проблем нет. Давай тогда вернемся назад на 50 лет. В наши годы крашем был. Ну это, не осень, не зима. Фу ты, не лето. Я даже с дедом, валяясь в обнимку, представляла на его месте любимку. А я, дурак, думал, что ты это любя. Так и знал, зря тратил свой тайм на тебя. В ТикТоке с не лето было танцев немало. То есть танцевать ему ничего не мешало? Об этом знала только одна девушка в ТикТоке. Доверял свои он коки только Клаве Коке. Еще девчонки с ума сходили по Дзюбе, ставшим однажды звездой на Ютубе. А как он стал звездой? Да просто снял штаны и доказал, что девчонки ему не нужны. Таким еще Артемку никто не видел досе. Не распускай язык, как Дзюба в том видосе. Подумаешь, бывает, ну сыграл разок рукой. Дедуля мой за Дзюбу. Он просто сам такой. Еще был краш в футболе, один такой малыш. Криштианочку, Роналду, он и краш и криш. Приведи мужика такого, ему-то сразу дашь. Но только у него, походу, был свой краш. Еще Милохин Даня всех приводил экстаз. Прям всех? Особенно 4-5 класс. Дед не любил его, мечтал отправить на каменоломню. У меня до сих пор есть цель, и я о ней помню. Даня был настолько нежен и ласков, что рядом с ним начал крутиться даже Басков. От него было не оттянуть и Киркорова Фила. Кому на удивление и давы хватило. Для тех же, кто постарше, был свой иконостас. А кто, бабуль, расскажешь? На кто Михайлов Стас? А как тут не влюбиться? Попробуй, не растай, когда он исполняет журавли летят в Китай. Как только он расстегивал верх на своей ковтенке, туда готовы были запрыгнуть все разведенки. И там груди прижаться и слушать, как любя, Михайловское сердце рвется в ритме без тебя. Но если крашей много, что им еще-то нет, зачем тогда ты мучаешься с дедом столько лет? Просто потому, что я всегда его любила. Ага, и с остальными ничего и не светило. Фу!